далекие края. Хорошие соседи, счастливые друзья. Нам весело живется, мы песенку поем, а в песенке поется о том, как мы живем. Тра-та-та, тра-та-та, мы везем с собой кота, чижика, собаку, Петьку, забияку, обезьяну, попугая. Вот компания какая, вот компания какая. Стихи Михалкова для детей известны нам с раннего детства. У Сергея Владимировича был особый талант, способность чувствовать и внимать все происходящее в жизни, а затем превращать это в чудесные звучные строки. Через свои произведения он передавал тепло своего сердца другим людям. Цикл стихов посвящен природе, красивые и трогательные стихи о красоте родного края. Облака. Облака, кучерявые бока, облака кудрявые, целые, дырявые, легкие, воздушные, ветерку послушные. На полянке я лежу, из травы на вас гляжу. Я лежу себе, мечтаю, почему я не летаю вроде этих облаков? Я Сережа Михалков. Это было бы чудесно, чрезвычайно интересно, если б облако любое я увидел над собою и движением одним оказался рядом с ним. Это вам не самолет, что летает до и от Москвы до Еревана рейсом 225. Облака в любые страны, через горы, океаном могут запросто летать. Выше, ниже, как угодно, темной ночью без огня. Небо, все для них свободно и в любое время дня. Скажем, облако решило посмотреть Владивосток. И поплыло, дул бы в спину ветерок. Плохо только, что бывает вдруг такая ерунда. В небе облако летает, а потом возьмет, растает, не оставив и следа. Я не верю чудесам, но такое видел сам, лично, лежа на спине. Даже страшно стало мне. Корабельная сосна. Она прислушивалась в страхе к раскатам грома и ждала. Молчали две намокших птахи, прижавшись у ее ствола. Зловеще молния сверкала и озаряла свод небес. Казалось, что она искала ее одну на целый лес. Все лето грозовыми днями она той молнии ждала. Бежать, но ведь она корнями к земле прикована была. Ушла гроза, и ожил снова в лесу нестройный гомон птиц, и дышит влагой бор сосновый, и меркнут сполохи зорниц. А по коре сосны шершавой ползла смолистая слеза. Сосна на страх имела право, могла и завтра быть гроза. Лесная академия. Как-то летом на лужайке очень умный майский жук основал для насекомых Академию наук. Академия открыта. От зари до зари насекомые лесные изучают буквари. А акула, Б береза, В ворона, Г гроза. Шмель и муха, не жужжите, успокойся, стрекоза. Повторяйте, не сбивайтесь. Д дорога, Е енот. Повернись к доске, кузнечик, сел ты задом наперед. Ж журавль или жаба, З забор или змея. Не смеши, клопа, комарик, пересядь от муравья. И иголка, К крапива, Л личинка, липа, лук. Ты кому расставил сети? Убирайся, злой паук. М медведь, мышонок, море, Н налив, а О олень. В академию не ходят те, кому учиться лень. П петрушка, Р ромашка, С сучок или сморчок. Таракан, не корчи рожи, не подсказывай, сверчок. Т травинка, У улитка, Ф фиалка, Х хорек. После первой перемены мы продолжим наш урок. Учат азбуку букашки, чтобы грамотными стать, потому что это мало, только ползать и летать. Белые стихи. Снег кружится, снег ложится, снег, снег, снег. Рады снегу зверь и птица, и, конечно, человек. Рады серые синички, на морозе мерзнут птички. Выпал снег, упал мороз, кошка снегом моет нос. У щенка на черной спинке тают серые снежинки. Тротуары замело, все вокруг белым-бело. Снега, снега, снегопад, хватит дела для лопат и для скребков, для больших грузовиков.
снег кружится, снег ложится, снег, снег, снег. Рады снегу зверь и птица, и, конечно, человек. Только дворник говорит: я этот вторник не забуду никогда. Снегопад для нас беда. Целый день метла метет, целый день скребок скребет. 100 потов с меня сошло, а вокруг опять бело. Снег, снег, снег. Ливень. Тяжелые росли сады, и в зной вынашивали сливы, когда ворвался в полдень ливень со всей стремительностью молний в паденье грома и воды. Беря начало у горы, он шел, перекосив пространство, рос и свое непостоянство, перечеркнув стволы деревьям, нес над плетнями во дворы. Он шел, касаясь тополей, на земле предъявляя право, и перед ним ложились травы, и люди отворяли окна. И люди говорили: ливень, необходимый для полей. Он шел, качаясь, перед ним бежали пыльные дороги, вставали ведра на пороге, хозяйка выносила фикус в пыли, казавшийся седым. Рожденный под косым углом, он шел как будто в наступление, на мир, на каждое селенье, и каждое его движение сопровождал весомый гром. Давила плотность облаков, дымились теплые болота, полями проходила рота, и за спиной красноармейцев вода стекала со штыков. Он шел на пастбище, и тут он вдруг иссяк, и стало слышно, как с тополей сперва на крыше созревшие слетают капли, просвечивая на лету. И ливня не вернуть назад, и снова на заборах птицы, и только в небе над станицей на фюзеляже самолета еще не высохла гроза.